А еще были черные голландцы, как их называли. То есть это, когда была война в Индонезии, то нидерландцы набирали солдат в Африке, везли их в Индонезию, чтобы там они воевали, потому что не хватало людей. Вот, допустим, вот это вот, типа, я так понимаю, черный солдат. Вот это типа времена Наполеона. А это индонезийская африканская дочка. И, в общем, их в Индонезии называли Черные голландцы, потому что набирали людей в Африке. Как солдат везли их в Индонезию, там они служили в армию. А потом уже после Второй мировой войны они переехали в Нидерланды. И таким образом здесь есть ну, определенное количество негров, но они, считай, коренные нидерландцы, потому что ну, их предки служили в армии еще в 1825 году. То есть это нидерландцы, нидерландцы, ну, чернокожие. И поэтому появилось такое понятие ⁇ черные голландцы ⁇